Так выглядит тот же дымоход после того, как мы его отштукатурили и обшили металлом. Тот же дымоход, только обшит металлом. На этот дымоход теперь не попадает вода на сам кирпич. Он не разрушается, не напитывает влагу. Морозом его не порвет кирпич. Здесь металл внизу будет на примыкание. Примыкание, вода сходит вниз. Дальше по скату крыши. Так выглядит металлом в окончательном виде. Полностью исключено попадание воды на кирпич, что